Здравствуйте. И вновь арт-кафе «Господин Ветер» приветствует вас. Сегодня у нас в гостях, пожалуй, один из самых легендарных бардов нашей страны, великолепный мелодист, песни которого разлетелись уже не только по всей России, но и по всему миру. Сергей Смирнов. Сереж, здравствуй. Здравствуйте. Очень здорово, что ты нашел время, выбрался. Но у нас традиция. Мы начинаем нашу встречу с музыкального номера. С удовольствием спою песню, которая разлетелась действительно очень широко. Я сегодня дождь. Я сегодня дождь, пойду бродить по крышам, буду вставать, панели полоскать. В трубах тарахтеть и никого не слышать, и никому ни в чем не уступать. В трубах тарахтеть и никого не слышать, и никому ни в чем не уступать. Я сегодня буду самым смелым, самым робким, буду сам с собой. Разноцветным, синим, рыжим, белым, радугу открывшим над рекой. Разноцветным, синим, рыжим, белым, радугу открывшим над рекой. Я сегодня дождь, и я ее поймаю, зацелую золотую прядь. Захочу до самого трамвая, буду платье плотно прижимать. Захочу до самого трамвая, буду платье плотно прижимать. Я сегодня дождь, уйду походкой валкой, перестану, стану высыхать. А на утро свежие фиалки кто-то ей положит на кровать. А на утро свежие фиалки кто-то ей положит на кровать. Замечательно. Но я знаю, что ты заканчивал МГУ, по профессии физик, но я знаю, что до всего этого ты еще занимался боксом. Но мы с тобой в некотором роде коллеги. У меня так получилось, что в 7 лет я услышал балладу Роберта Стивенсона, решил стать лироэпическим поэтом. Ну, это долгая история. У меня ничего не получилось. Потом я решил стать прозаиком, тоже как Роберт Стивенсон. Опять ничего не получилось. Вот и пошел заниматься боксом. Как все нормальные рыбинские мальчишки. Тогда мы жили в Рыбинске. Может быть, я даже бы добился каких-то результатов, если бы я не влюбился. А девушка была с такими влажными глазами, с черными волнистыми локонами. Но то есть, настоящая дочь вот таких пиратских морей. Но она, как приличная девушка, занималась в литературном кружке. Ну, и я стал за нее увиваться. Вот и прихожу в этот литературный кружок. И когда, ну, представь себе лицо рыбинского подростка после боксерской тренировки. Да. То есть оно, мягко говоря, не было обезображено интеллектом. И мастер, чтобы от меня избавиться, взял с полки томик Пушкина и сказал: а вот перепиши от корки до корки, а дальше посмотрим, что с тобой делать. И я переписал. Пушкин тоже с боксом занимался. Да, вот. Я переписал. Он не знал, с каким он упрямством он столкнулся. И с тех пор я заболел поэзией, правда, девушку разлюбил. Да, а вот как у тебя получилось? Ведь понятно, что ты все сочинительством начал заниматься, я смотрю, и по семиструнке. Нет, ну, уже не в Курчатовском институте. Нет, конечно, гораздо раньше. Курчатовский институт — это уже после окончания физфака. Ну, вот. А в бокс я пришел, наверное, в классе в 9, потому что я, когда был маленький, был толстый, жирный, меня обижали мальчишки, а я не мог никого стукнуть по лицу. В конце концов, мне это безумно надоело. И вдруг в кинотеатре, в Электростале, тогда я жил, шел фильм «Тяжелые перчатки». И вот там венгерский боксер Ласло Папа, ох, как он играл. И этот фильм меня настолько потряс, что я думал, вот надо быть таким, чтобы меня больше не обижали. И как раз открылась секция бокса у нас. Я пошел туда и стал всех колотить. Чемпион города стал, 3 года подряд был, потом чемпион области московской. Мало того, меня тренировал знаменитый человек, боксер, который был по заданию, во время войны, по заданию НКВД был послан, его устроили перебежчиком. И он, это целая история, он ездил с боями за первенство Германии, там, с немецкими боксерами выступал, и заодно изучал дислокации немецких войск. Игорь Львович Миклашев фамилия была. А когда я вдруг нашел книжку Георгия Свиридова «Стоять до последнего», то там об этом великолепном боксере, был чемпионом Ленинграда 1941 года, его он вывел под именем Игорь Леонидович Миклашев. Ну, понятно, что аналогия четкая. И я до сих пор помню его великолепные, красивые прямые удары. Это был стройный человек, изумительный.
Вот это я боксом занимался. Ну, а когда поступил на физический факультет МГУ, пришел в агитбригаду, у меня за плечами был аккордеон, я музыкальную школу кончил по классу аккордеона. А там агитбригада, все потрясающие светлые люди, оттуда вышли такие замечательные барды и поэты, теперь уже известные, ну, вот Сергей Никитин, Сергей Крылов, Геннадий Иванов, Валерий Миляев. Это просто вот о каждом можно много говорить. И Сережа Крылов мне показал, как играть на гитаре. А что, он тоже семиструнчик? Он именно вот на такой уникальной гитаре. Это гитара цыганская минорная гитара. В отличие от классической семиструнной, ре, си, соль, ре. У меня ре, си бемоль, соль, ре, до, соль, ре. Вот так вот. Вот две струны. Я смотрю, и по грифу она шире, чем обычно. По грифу она шире. Но это мастеровая гитара. Я мастер один эту гитару сделал. А вот записка из зала. Да. Просьба. Мне хотелось бы услышать песню «Скрип моей колыбели». Да. Это один из моих любимых поэтов, который стихи. Я был у него дома несколько раз и приглашал его к себе домой. Он пел свои стихи, напевая, заикаясь, но когда он пел, он читал их распев изумительно. «Скрип моей колыбели». И когда я песню эту писал на его стихи, мне моя родная деревня в Тверской губернии прямо вот перед глазами стояла. Скрип моей колыбели, скрип моей колыбели, смутная греза жизни, зимний покой в избе. Слышу тебя издалека, скрип моей колыбели, помню тебя из глубока, песню пою тебе. То ли гудок пастуший, то ли поход вчерашний, то ли моих кормилиц голос в ушах стоит. Скрип моей колыбели, вымах отцовской шашки, скрип моей колыбели, звон боевых копыт. Сколько снегов промчалось, сколько дождей пролилось, сколько опять в коренья, сколько опять в зерно. Грозы прошли над миром, древо отцов свалилось, и на сыновние плечи прямо упало оно. Пусть же на тех погостах грустно поют свирели, пусть говорят на струнах ветры со всех сторон, пусть же послышится в песне скрип моей колыбели, жизни моей человечьей благословенный сон. Та-да-да-да-да-да, жизни моей человечьей благословенный сон. Скрип моей колыбели, скрип моей колыбели, древняя сказка прялки, зимний покой в избе. Слышу тебя издалека, скрип моей колыбели, помню тебя из глубока, песню пою тебе. Слышу тебя издалека, скрип моей колыбели, помню тебя из глубока, песню пою тебе. Здорово. Я именно с этой песни начал свое знакомство с бардом Сергеем Смирновым. Ты был
в детстве маленьким и толстым, а я, наоборот, худым и длинным. И мне тоже доставалось. Вот. И мне очень понравилась эта песня. Но потом был университет, МГУ. Да. Университет, МГУ, там 5,5 лет проучились. Вот, и я там стал писать песни, потому что когда там на физфаке в составе агитбригады образовался квартет, которым руководил Сергей Никитин, я вошел в состав этого квартета, и мы на всех фестивалях, как правило, занимали призовые места. Нашими главными соперниками был квинтет Фистеха. Вот. Ну и находясь постоянно в эпицентре вот, бардовского движения, когда мы пели замечательные песни, такие мы Визбора пели, Якушевой пели, Никитина того же, Крылова. Но самому захотелось. Это 60-е. 60-е годы. Был интерес к авторской песне совершенно сумасшедший. Бешеный, сумасшедший. 62-й год. Это я поступил. И вот по 68-й год, пока вот окончил. Ну и, конечно, потом, поскольку я уже начал писать песни еще в студенческие годы, это уже продолжается по сей день. Ну вот сейчас интерес к авторской песне, вообще к лирике, скажем так, да, он заметно снизился по сравнению, да даже с 80-ми. То есть вот я начинал в 80-х, в середине 80-х, я помню, как звучало художественное слово под гитару, то есть и какой интерес оно вызывало. А в связи с чем, вот как ты думаешь, почему вдруг так вот посыпался интерес? Ну, на самом деле, я бы не сказал, что он посыпался. Действительно, приверженцем к этой бардовской песне, конечно, остаются люди, которые в те года слышали гениальных бардов. Это и Визбора, и Кима, и Якушева, и, там, и Галича, и многих других авторов, которые Кукина, там, Клячкина, Городницкого, который сейчас, слава богу, прекрасные песни пишет и поет. Вот это были вершины бардовского движения, бардовского творчества в те года, и они остаются практически непревзойденными. Конечно, после этого появились совершенно мощные поэты и авторы. Это Михаил Щербаков, совершенно изумительный автор. Ну, Павел Фахдинов, там, из молодых совсем. Зоя Ященко, у нее ансамбль «Белая гвардия». Очень много людей появилось, я мог бы еще назвать, но всех не перечислишь. Но в своей массе... Значит, почему-то уклон бардовского движения пошел не на поэзию классную, не на композиторство, не на сочинение изумительной музыки. На мелодику. Не на мелодику, да. А в основном на овладение, классное владение музыкальным инструментом, гитарой. Люди стали просто виртуозами на гитаре, но в то же время, играя великолепно на гитаре, мелодий нет красивых. Мелодий красивых нет, которые бы настолько запоминались, настолько тебя притягивают. Чтобы народ запел, да. Чтобы народ запел. Да, я сам, когда слышу хорошую песню, высший критерий для меня, это мне самому хочется. Почему не я написал ее, и мне самому хочется вот ее спеть. Ну, но в целом движение, вообще-то говоря, очень широко. Нет, сейчас. Нет, если говорить о количестве фестивалей, то их сейчас более 400 в России. Конечно, вот это показатель того, что это масса. Но тем не менее, мы видим пустые залы в той же Москве. Ну, Москва-то город уже наевшийся этих песен. Хорошо, не только в Москве. Я видел в залах, когда дают концерт, великолепные мастера, там, буквально там десятки, причем на периферии. Почему интерес к фестивальным полянам сохранился, вот, кострам, а интерес вот к тому, что звучит в зале, как-то так вот, мне показалось, он совсем маленький. Ну, трудно сказать четко. Вот на мои концерты тоже не слишком много людей приходят. Но приходят, как правило, те люди, которые действительно знают мои песни, любят и приглашают своих друзей. Я очень рад, что на самом деле моя аудитория увеличивается. Вот. А что касается других авторов, по-всякому бывает. Есть люди просто вот раньше было
хорошими эстрадными певцами, там фанаты шли, да, дежурили у подъездов, там, конечно, в бардовской среде этого нет. Ну, но на бар самом без этого деле и в бардовской среде это было. Вот буквально еще 8 лет назад, я знаю, была группа людей, вот, которые за мной даже ездили. За мной, и они живут в Питере, а сами ездили по разным городам. Узнавали, где концерты, туда приезжали. За тобой. Да. Класс. Вот это То есть этого, но сейчас этого нет. Я говорю о том, что происходит сейчас и почему. Ну ладно, давай послушаем, то есть спой, пожалуйста, песню «Светает от моих волос». Это еще один твой хит, совершенно бесспорный, и песню, мне кажется, которую поют, я не знаю, от камерных хоров до... Да. И причем ее даже в рок-обработке можно спеть. Да, ее поют даже за океаном. Светает от твоих волос, светает, как будто бы стволы берез взлетают. Спит радуга в твоих плечах, витая, ты продолжение луча светает. Светает, будто рушники свисают, светает, будто ручейки сверкают. На ощупь свет продолговат, на ощупь он твои волосы, он сад, он роща. На ощупь свет продолговат, на ощупь он твои волосы, он сад, он роща. Твоим светаньем в тишине мне греться, светает где-то в глубине у сердца. Проснись и в озеро нырни, светает, и ты, как церковь на Нерли, святая. Проснись и в озеро нырни, как в лето. Ты вся, как церковь на Нерли, из света. Ты вся, как церковь на Нерли, из света. Здорово. Ну, вот ты говоришь, что твоя аудитория, несмотря ни на что, растет. Мне кажется, да. А часто тебе приходится бывать на фестивалях? На фестивалях не очень, потому что, ну, как-то, не знаю, надо себе больше заявлять, что ли. Я человек скромный. Если меня позовут, я поеду, а не позовут, ну что ж. Правда, я иногда на разные фестивали шлю информацию, что я, к сожалению, поздно узнал о вашем фестивале. Я бы приехал там в любом качестве. Там, но надеюсь, что мои поездки по фестивалям будут чаще, потому что есть что петь, есть что показать. И главное... Но вот мне кажется, что как раз вот мы подошли вот к такой очень серьезной проблематике. Да? Появились так называемые профессиональные барды. Да. То есть это люди, которые зарабатывают только этим.
Мгм. То есть я лично не против, чтобы люди зарабатывали авторской песней. Но я считаю, что авторская песня должна быть единственным источником дохода. То есть я хочу, чтобы меня понимали правильно. Да? Есть люди, которые говорят, что вот Витаков отрицает профессионализм в авторской песне. Ничего подобного. Ничего подобного. Просто единственный источник дохода и полный, так сказать, полное содержание от авторской песни – это разные вещи. Вот как ты к этому относишься? Ну, я всегда понимал, что я пишу сам, занимаюсь песнями только для души. Вот то, что мне нравится, то, что я нахожу в стихах, то, что меня привлекает, моя душа отзывается музыкой. Но это же я пишу для себя и пою для своих друзей. Ну, вот, конечно, и поэтому ты не становишься заложником ситуации. Конечно, нет. Я просто не хочу называть фамилии, мы все их знаем, Конечно, да. о ком я веду речь. Да, конечно, я не становлюсь. Ну, живу я, ну, слава богу, сейчас я уже получаю пенсию, как-никак. Ну вот, и это меня в какой-то степени поддерживает, тем более у меня моя жена Татьяна, она, конечно, мне очень здорово в этом помогает. Я так счастлив, что мы с ней вместе, потому что она меня во всем поддерживает, ей очень нравятся мои песни, и она готова посвятить вообще все моему творчеству, всю мою жизнь. Сереж, у нас осталось совсем немного времени. Буквально на 4-ю песню. Ну, тогда я спою, раз мы заговорили о Тряпкине, скрип моей колыбели. Я хочу спеть веселую, озорную песню, называется «Комарики-мухи». Комарики, мухи, комары, убегали девки за дворы. Ай да ночь, хотевень благодать, что у них там было не видать, что у них там было не видать. А парнишки тоже хворы, комарики, мухи, комары. За кусты их девчонкам ой, только нам не видно ни черта, только все укрыла темнота. Ах, хромушки старые во след, да ведь точно такая спасу нет. Комарики, мухи, кажись, только зря в крапиве пережглись, только зря в крапиве пережглись. Комарики, мухи, комары полошком укрыли все дворы. Только видел тополь старина, да и тот не понял ни хрена, да и тот не понял ни хрена. Комарики, мухи, комары, убегали девки за дворы. Ай да ночка, темень, благодать, что у них там было не видать, что у них там было не видать. Спасибо. Это был Сергей Смирнов. Сереж, спасибо, что нашел время. Спасибо и вам, дорогие телезрители. Ждем вас в арт-кафе «Господин Ветер».